Я был там же на улице Институтской. Я был там же на Гушевского. Вот так получилось. Я остался живой. Ваши дети погибли. Ваши родственники погибли. Это наше общее задание для каждого из нас все-таки сделать все для того, чтобы жизни, которые были отданы, не было ощущения, что эти жизни были отданы зря. А люди живут настолько долго, насколько долго живет память о них, чтобы память о тех, которые отдали самое ценное ради будущего Украины, жила вечно. Насколько вы знаете, были громадские договорения, было выражено очень много мнений. На прошлой сессии Киевсовета мы приняли решение о переименовании части улицы Институтской в аллею памяти героев Небесной Сотни.